Классика продолжается. Многие из вас, кто глубоко знаком с бардовской классикой, не смогут с нами не согласиться. Не могли мы вам не представить сегодня в этой программе эту песню. Но как ее представить? Мы думали. Во-первых, у нас никто не вызвался ее спеть из наших участников. Но, слава богу, есть интернет и YouTube, в который мы влезли и увидели и авторское исполнение, и какие-то уже современные интерпретации. И оказалось, очень много людей пыталось сделать клипы. Похуже, получше, но все равно было ужасно интересно это все наблюдать. И вот Сергей, по-моему, ты все-таки сделал, да, такой свой брусничный микс? Сама не видела. Я еще сама не видела, это будет для новичков. Брусничные эксперименты – это норма на брусничной сцене. В общем, я сама не знаю, что сейчас будет, но я надеюсь, что вот этот брусничный микс достойно представит нам песню Александра Галича «Облака плывут в Абакан». Облака не спеша плывут, как в кино, а я цыпленка ем кабака. Я коньячку принял полкило, облака плывут, облака не спеша плывут облака, им тепло небось облакам, а я прогром насквозь река. Я подковой вмерз в сонный след, в лед, что я кайлом ковырял. Ведь недаром я 20 лет протрубил по тем лагерям. До сих пор в глазах снега наст, до сих пор в ушах шмоногам. Эй, подайте же мне ананас и коньячку еще 200 грамм. Облака плывут, облака, милый край плывут в Колыму. И не нужен им адвокат, им амнистия ни к чему. Я и сам живу первый сорт, 20 лет как день разменял. Я в пивной сижу, словно лорд, и даже зубы есть у меня. Облака плывут на восход, и мне пенсии не хлопот, а мне 4-го перевод, и 23-го перевод, и по этим дням, как и я, полстраны сидит в кабаках, и нашей памятью в тень края. Облака плывут, облака, и наши все края. Облака плывут,